Салака подвитрыба семейства сельдевых, длина до 30 см, масса до 75 грамм, живет салака до 6-7 лет. Салака – типичная пелагическая рыба, живущая в толще воды и питающаяся зоопланктоном, в основном мелкими ракообразными, но не отказывается и от личинок или мальков рыб. Салака населяет Балтийское море к востоку от Датского пролива, обитает в воде пониженной солености, встречается иногда и в пресной воде некоторых озер Швеции. Салака – главная промысловая рыба Балтийского моря, дающая около половины всего улова, добываемого в этом водоеме. Салака – рыба мало чем примечательная, однако европейцы ценят ее вкусовые качества, используя салаку для приготовления копчений, жаркого и консервы. В Голландии даже в честь этой небольшой рыбки устраивают ежегодный фестиваль, главным блюдом на котором, естественно, является салака, также она является национальным блюдом шведов и финнов.